На позиции, может быть, важко быть прям спокойным. Ну, мне так кажется, я не знаю. Ну, о чем там думать? Про життя. Про жизнь. ну так, блин. Там уже все меняется, ж, блин. Даже не в часы, даже не в минуты, там в секунды. Вроде тихо, вроде уже не тихо, блин. Что-то где-то летит, что-то где-то уже упало, блин. А когда вот ты стоишь на позиции темно и тишина, блин, как-то, блин, что-то лучше бы, что-то где-то бы там летало бы, блин. Как-то чувствуешь, что ты там не один. Потому что, допустим, ты сидишь в окопе, блин, а тишина, блин, гробовая. Думаешь, кто его знает, что там сейчас, блин, происходит. Ты смотришь в этот тепловизор, ты тут, тут видишь, а что у тебя смотри, творится справа, слева, сзади, пишешь. у тебя же нема перископа, что ты можешь по, по кругу смотреть. Потому что, когда вот где-то там что-то, блин, идет э, информация по рации, ага, значит, ага, значит, там нормально, там тихо, тут слева наши есть, ага, у них хорошо, у них плюс, у тех плюс, ага, значит, а да. когда вот это, блин, и так тишина, блин, и рация и тишина, и думаешь, как его знает, не просто ты, как говорится, ну, как в бочке сидишь.